Вы купили камин или печь. Как ими пользоваться? Возникает такая ситуация. Вы топите камин, и вам нужно срочно уехать. Если это современный камин или печка со стеклом, которое закрывается герметично, на самом деле вы можете безопасно оставить его в горящем состоянии, в номинальном среднем режиме горения и спокойно уехать. Это абсолютно безопасные отопительные приборы, у которых во время горения не возникнет никаких проблем. Они, соответственно, пока вас не будет дома, прогорят. И да, какое-то количество воздуха, конечно же, через камин уйдет из помещения, но не очень большое, поскольку современные камины в принципе потребляют не так много воздуха. Так что современные печи и камины безопасны. А для того, чтобы узнать больше, переходите на наш канал.